с вами московские штурмовики, и сегодня у нас в обзоре статуэтка сумеречного охотника Вулджина по игре World of Warcraft от компании Blizzard, любезно предоставленная нам одним из наших подписчиков, чтобы мы ее вам показали. It was you that protected our honor. From this day forward, Vol'jin, if you lead, I will follow. I am not worthy. But I will give my all for the Horde. Как производитель здесь указана компания Blizzard. Это распространенный вариант, когда игровые компании сами выпускают фигурки по своим произведениям, а не ограничиваются только лишь предоставлением лицензии производителям фигурок и игрушек. Все равно, ведь все делается в Китае, чей бы там лейбл на коробку не поставили. И сразу про коробку. По габаритам она примерно как у Kotobukiya или Iron Studios. Оформление у нее минималистичное. На лицевой стороне крупный портрет персонажа с указанием имени и игровой серии. На одной боковой стороне блеклое изображение фигурки с повтором названий. Сзади символ Орды. И четвертая сторона просто залита красной краской и выборочной лакировкой нанесена буква W. Открывается коробка сверху, и внутри находится пенопластовый бокс. Я был приятно удивлен, что Blizzard так надежно упаковывает свои фигурки, ибо ожидал увидеть пластиковый блистер, как у ассасинов Ubisoft. Дополнительно статуэтка и ее сборный элемент обернуты в полиэтилен. После распаковки статуэтка нуждается в легкой сборке. Надо установить левую руку с копьем. Она крепится в паз в запястье и удерживается при помощи магнитов. Распаковали, собрали, можно рассматривать. Хотя до этого обзора я уже рассмотрел все статуэтки от Blizzard в магазине и признаюсь, что они мне визуально понравилось. Но пощупать руками и изучить детальнее — это все же интереснее, чем просто смотреть через стекло витрины. Первое и, наверное, самое главное, что привлекает внимание в этой статуэтке — отличная передача арт-стиля игры с характерными для него крупными деталями и контрастными яркими красками. Второе — это динамичная поза. Сгорбленная спина, широкий замах руки с копьем с развивающейся лентой, напряженная другая рука со скрюченными когтистыми пальцами и оскаленная гримаса отлично передают агрессивный характер персонажа и его готовность броситься в бой. Расположенные под углом каменные обломки на подставке добавляют динамики, и статуэтка смотрится интересно с любого ракурса. Материал, из которого отлита статуэтка, это обычный пластик. По проработке деталей тут все очень четко в рамках стилизации. Вылеплены как бы граненые мышцы с выступающими местами венами. Наросты на коже и полосы ткани на обмотках выделены рельефом. Остроконечные пряди волос на ирокезе и бороде отделены друг от друга. Обозначены трещины на каменной плите под ногами и зубы у трофейных черепов. Покраска выполнена ровным слоем, без дополнительной проработки областей в тени и объемов, что в сочетании с яркими чистыми красками придает статуэтке мультяшный вид. По качеству наложения краски в основном все аккуратно, но на подставке видно, что мазали кисточкой на скорую руку. И еще не очень достоверно нарисована белая маска на лице. Как я посмотрел в игровых роликах, она должна быть именно маской. А на статуэтке просто задули из аэрографа белой краской небольшую область у него на лице. Но зато четко выполнена черная обводка вокруг глаз. Так что в целом хорошо. Подводя итог, для своей категории соотношения цена-качество статуэтка отличная. Был бы я фанатом игры,
точно себе бы приобрел любимых персонажей из этой серии. I am not worthy. Так что, если вы любитель поиграть в Вовку, вам повезло, статуэтки Blizzard не только качественные, но и появились в отечественных магазинах. Вот такой получился сегодня обзор. Надеемся, вам понравилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и заглядывайте в наши другие соцсети. А мы постараемся найти для вас еще что-нибудь интересное. И всем привет!